Продолжаю культивировать пахоту. Вот и под вечер случилась такая оказия. Только трактористы возят сегодня вроде. Вот, развалила привод вентилятора. Сейчас снимаем, будем ставить новый. Все, старый привод снял. На 2 года его хватает. Ждем новый. Все. Приехала новая запчасть. Заодно и хотя заменим натяжник на компрессоре, ролик поменяем. Хотя это тоже еще нормальный будет на запас. Поставим новый, чтобы меньше туда лазить. Ладно, устанавливаем. Ну все, привод я установил. Сейчас ремни одену, понатягиваю. Компрессорный ремень тоже решил новый поставить. Старый еще целый. Будет на всякий случай. Ладно, ставим ремни, натягиваем их. Все, на помпу ремень стоит, натянутый. Контрагаем натяжку. Подтянем. Ставим на генератор ремешок. Это в кабину. Поставим, натянем. Ремень на генератор натянул, сам генератор весь повтягивал. Вот. Ставлю вентилятор. Все собрал, вентилятор обтянул, диффузор поставил. Сейчас соберу ключи, уберу металлолом. Вот, и попробую запустить коня. Посмотрим, как будет работать. Сейчас воздуха подкачаю и буду дальше культивировать. Все, отработали еще один денек. На сегодняшнюю ночь поставили -5, -6 мороза. Даже не выкрутил, а полностью кран выкрутил, чтобы вода лучше сбежала. Рука мокрая, ладно. Пойдем отсюда. Хорошо пошла водичка. Пока горячая, быстро сойдет вся. Все.
Отработали.